дорогие друзья! Сегодня мы сдаем камин Туликиля. Что это за камин, я сейчас вам немножко расскажу. Камин полностью изготовлен из камня талькохлорид. Имеется духовой шкаф в этой модели, также термометр, чтобы следить за температурой. Духовой шкаф топится отдельно. В нем можно приготовить плов в казане, в принципе, все что угодно, запечь пироги. Сейчас мы растопили наш камин, это удалось нам сделать не сразу, так как вчера шел большой ливень, и у нас немножечко дымоход отсырел, поэтому пришлось его потопить. Начали мы растопку вот с этого отверстия. Здесь снимается крышка, туда закладывается береста, и уже начинаете протапливать ваш дымоход. Дымоход у нас компании Шидель. Можете вот здесь посмотреть. Изначально мы открыли вот эту задвижку и начали протапливать наш камин. Что имеется в этом камине? Система чистое стекло. Вот здесь можете видеть, она горячая, не буду трогать. Стекло коптиться не будет. Также можно открыть дверцы. Тоже не буду. Как камин тонко реагирует на подачу воздуха в камин. Двигаем задвижку, подача воздуха увеличивается, пламя начинает разгораться. Это говорит о том, что топка камина очень герметична. Талькохлорид по бокам не обработанный дикий камень. Хотелось бы еще сказать про потоки воздуха. Здесь они нестандартные, не как в обычных каминах. Здесь воздух заходит через топку, поднимается сначала вверх, затем уходит немного в бок и опускается вниз. То есть дымоход у нас с нижним подключением. Дымоход мы использовали Уни, Шидель Уни называется. Очень хороший дымоход, рекомендую всем. Сейчас хотелось бы продемонстрировать вам работу духового шкафа. Мы его затопили только что, температура еще пока не поднялась, так как он должен прогреться. Все-таки талькохлорид нагревается достаточно долго, но и температуру держит очень долго, поэтому здесь можно готовить так же, как в русской печи. Открыли мы заслонку на подачу воздуха. Открывается она вот таким образом. Все, теперь она герметично закрылась. Открываем обратно. Примерно понадобится нам 1,5 часа, чтобы температура уже поднялась, стенки нагрелись, и уже можно будет загружать туда либо пироги, либо все, что вы там еще хотите приготовить.